происходит а где эксперт а он там эксперт работает

Да, говорит автоматы. Вечернее время. Неустановленным преступником совершено разбойное нападение на, ломба, на ломбард под названием «Гарант», в ходе которого был тяжело ранен работник ломбарда, находящийся в то время на работе, и совершена попытка завладения имуществом данного заведения. В ходе работы оперативных подразделений над установлением преступника, совершившего преступление, нам удалось выйти на его след и с большой долей вероятности убедиться в том, что это наш подозреваемый. Им оказался один из жителей города, употребляющий на протяжении длительного времени наркотические вещества. Причем количество наркотиков, количество наркотиков, которые он употреблял регулярно, зашкаливало за все мыслимые рамки. Последние несколько дней человек находился в явно неадекватном состоянии. К нами было установлено его местонахождение. Фактически он находился под контролем в последнее время. И мы зафиксировали возможную угрозу применения им оружия, которое находилось у него в отношении граждан, которые находятся рядом с ним. Поэтому сегодня утром было при проведении дополнительных мероприятий оперативно-розыскных было еще раз установлено местонахождение, поэтому подтверждено. Было принято решение, исходя из всего изложенного, штурмовать местонахождение. Основная цель штурма была избеж и, и избежать смертей среди граждан жителей города Чернего. Сотрудники спецназа совместно с сотрудниками уголовного розыска приняли, предприняли штурм после соответствующей подготовки, регистрировки и специальных мероприятий. Ворвались в квартиру. К сожалению, уровень неадекватности преступника был зашкаливающий. У него, у него к штанам была привязана граната. Находился в состоянии, состоянии он был невменяемым. Ну, чтобы понимать, кому-то что-то скажет, ориентировочная ежедневная доза употребления наркотиков в мака, составляла около 20 кубов в день. Это доза лошадина, если кому-то о чем-то говорит. В адеквате он почти не был этот человек. В ходе штурма успел взорвать гранату, и были ранены два сотрудника спецназа. В настоящее время три сотрудника находятся в больнице, госпитализированы. Один с ранениями брюшной полости и бедра, осколочными, второй с осколочными ранениями ноги и бедра, и третий с контузией. Одному э, наиболее тяжело раненому проведена операция. Состояние, по словам врачей, тя стабильно тяжелое. Автомат был с полным боевым комплектом, два магазина, скрученные э, изолентой, две гранаты. Это то, что обнаружено при приличном осмотре. Имеется еще информация о том, что еще имелось оружие. К нами зафиксирован еще целый ряд попыток применения им оружия по крайней мере, угроз в отношении мирных граждан. Вот я подчеркиваю еще раз, это послужило основным толчком для принятия подобного решения штурма квартиры. Мы избегали возможного применения оружия. Оно было очень реально он, он даже пытался его применить несколько раз. Просто люди ввиду целого ряда причин не обращались. Но ситуация была контролируемая, мы не дали ему совершить то, что он хотел.